Под ногами-то сыро и скользко. Но очень-очень все красиво. И даже появилась видимость, потому что 10 минут назад ее вообще не было. Ой. Хорошо, что, Юлька, ты в такой косыночке яркой. Ты как маячок. Ой, вот правда, что еще водопады. Оказывается, то были не водопады. Водопады вот они. Вот что это называется, девкам дома не сидится в тепленьких квартирах. Смотрите, как красиво. Красиво. Мне кажется, вон оттуда можно водичку даже набрать. Но я жалко не взяла бутылочку с собой.